Привет, мы сегодня поиграем метель, побег из дома маньяка. Привет! Мы как Хэппи Вилл крик. Я просто плакала. Нужно все серия, это все пиары, сеть серия. У нас выпал мой второй сезон. Ну это сделаем мой это выступление. Видишь? Это Куба Реновей, как у меня канал. Все, покушай на метель. Да, посмотрел я. Видишь? Это надо выбрать радужные колечки. Все, началась игра. Началась у нас метель. Если мой канал опять будет. Сейчас. Русский начало. Все. Это в Клубой Реновей. Это будет. Это что? Привет. Русский. Он будет английский. Это игра. Сегодня работа немного затянулась. Так. Да. Это паузе. И где буду играть? И где найду? Давай. Это у нас реклама. Яндекс реклама. Чего? Метель. А как буду поднимать? Вот, едешь. Нужно поскорее вернуться в клетку. Весно? Ты видел? Меня убили. Это не послано. Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Эта веревка не могла упасть сама. Да, клетку упался. О, да, идут.
Какая-то смертника. Стой, Либера от маньяк. Это я, маньяк. Все, пока я играю в метель.